Всем привет! Здравствуйте, дорогие мои загородные жители! Сегодня хочу показать вам видеосовет. Очень коротенький, очень маленький, но очень-очень классный. По поводу лечения кашля, особенно у детей. Недавно совсем у меня заболел ребенок, закашлял, и я решила прибегнуть к такому способу старинному, как редька с медом. Но забыла, как это точно делается, залезла в интернет, чтобы узнать, как именно нужно выковырять вот эту серединку, нужно ли помещать редьку в эту водичку, хвостик или нет. И наткнулась я там на такой совет. Не вырезать у редьки дырочку, а нарезать редьку, почистить и нарезать редьку вот такими кусочками. Вот, видите? То есть почистили, нарезали кубичками, положили в баночку и сверху, то есть, нужно залить медом. Можно перемешать, но вот я просто медом залила. У меня сейчас мед туда просочится, упадет. Редька начнет очень интенсивно выделять сок. И вы знаете, чем мне этот способ понравился больше? Во-первых, соков при таком способе гораздо больше выделяется. То есть вот примерно будет вот полбаночки сока у вас. Ну, все зависит, конечно, от редьки, от ее сочности. Но вот у меня, я так уже делала, у меня получилось полбанки сока. И, сами понимаете, не нужно ничего там бегать, отцеживать. Ложку отцедила и опять ждешь. То есть сока много, ребенок может пить это целый день регулярно. И еще такой момент. Потом вот эти кубички от редьки, они такие становятся тоже пропитанные медом, сладкие. Их можно сосать как конфетки от кашля. То есть ребенок может взять такой кубик в ротик и сосать его или пожевывать. Вот, это тоже очень и очень полезно и хорошо. И вы знаете, просто потрясающее средство на самом деле. Я не знаю, почему я о нем забыла. Как-то вот я к нему относилась очень скептически, как к горчичникам и банкам. Но оказалось очень классный способ. У меня ребенок обычно болеет кашлем очень-очень долго. И мы много всяких лекарств применяем. Там и лазолван, браксол, и все, что только можно. И дышим, и натирание, и все. Но вот в этот раз я решила попробовать. Вы знаете, я, честно говоря, в шоке. Правда, за 2 дня ребенок, все прошло. Так что всем советую, лечитесь и будьте здоровы. Всем пока!